Лучшая мышка для работы Logitech MX Master 3S. Именно так начинается почти каждый обзор на YouTube на эту мышку. Еще говорят про аналоги RAPU MT760, но никто почему-то не говорит про Keyron M6 Wireless. Но мы не все, поэтому, любители туннельного синдрома, пристраивайтесь поудобнее. Меня зовут Валера, вы на канале Каталог Онлайнер, и сейчас мы сравним две мышки Logitech MX Master 3S и Keyron M6 Wireless. Почему обзор именно на эти две мышки? Неделю назад нам попался рилс, в котором мы рассказывали, какая мышка от Logitech крутая. Можно прокручивать колесиком тайм-линию в DaVinci Resolve. Она супер удобна, и срочно надо кидать кому-то в лицо деньги и забирать ее. Но мы с вами на такие штуки не ведемся, поэтому попытаемся разобраться, так ли это. Собственно, как любой адекватный человек, что-то покупая, я всегда смотрю на альтернативы. Вариант с RAPU MT760 отмел, потому что они продаются только на Алиэкспрессе, а хотелось бы все-таки пощупать, подержать в руках. Все-таки это мышка. Поэтому два варианта. Logitech MX Master 3S и Keyron M6 Wireless. Обе мышки имеют встроенный аккумулятор, разъемы Type-C для зарядки, подключение по Bluetooth до 3 устройств, подключение по радиоканалу и комплектный донгл. Кстати, о комплекте. В коробке от Logitech мы имеем саму мышь, донгл на USB-A и кабель для зарядки Type-C на Type-A. Бумажки. Это, конечно, супер важно. Дальше Keyron. Внутри бумажки, мышь, два донгла. Один на Type-C, второй на Type-A. Два переходника с Type-C на Type-A и кабель Type-C, Type-C. Кстати, плетеный. За это лайк. Комплект жир. И если переходники это всегда приятно, то второй донгл на Type-C позволяет подключить мышку к любому устройству от Apple. Да, и выбор донгла всегда плюс. Погнали по материалам. Начнем с Logitech. Мышка увесистая, весит 141 грамм. Сделана супер качественно и супер приятно. Трогать ее одно удовольствие. Есть она в двух цветах. Таком темно-сером и светло-сером цвете. Колесики металлические, крутятся одно удовольствие. Сверху софт-тач пластик. Клавиши из обычного пластика и нажимаются практически бесшумно. Снизу гладкий пластик. Keyron тоже идет в двух цветах. Черные и белые. Вес мышки 78 грамм, что, кстати, почти в 2 раза меньше, чем у Logitech. Это зачем за плюс? Что зачем за минус? Материалы. Тут очень-очень и очень дешевый пластик. Дешевле даже, чем в Xiaomi за $10. Трогать его не то чтобы сильно приятно, а из него сделано все. И колесики, и кнопки. Единственное, что вот две боковые клавиши сделаны из такого гладкого пластика. Но знаете, это все еще не Avatar 2, жить с этим можно. Хват у мышек отличается от остальных. И это одна из важных, даже ключевых фишек этих мышек. Что важно учитывать? Logitech чуть шире, Keyron чуть уже. Оператору зашла больше Keyron, мне же удобнее с Logitech. Мы обошли 8 человек, 6 из них сказали, что Keyron лучше, 2 сказали про Logitech, я в их числе. Поговорим про расположение кнопок и их функционал. В Logitech кнопок 5. Раз, два, 3, 4, и вот тут есть пятая кнопка. Также два колесика прокрутки, оба металлические. Тут можно колесико застопать, это колесико имеет бесконечный скролл, и плюс не минус, просто как есть. Из минусов это вот эта кнопка. Дизайнил ее, видимо, бывший фрезеровщик с коротким большим пальцем, потому что нажимать ее просто неудобно. У вас палец постоянно идет впереди, и вы либо отводите его назад, либо опускаете руку ниже. Ни то, не очень удобно. Важно сказать, привыкнуть к этому можно, но запишем в минусы создателям этой мышки туда же короткому пальцу. Из плюсов все клавиши настраиваются в супер красивом приложении от Logitech, кстати, русифицированном. Вы можете назначить любые клавиши на разные приложения. Например, в Photoshop у вас колесико прокрутки стоит, не знаю, на увеличение фотографии, а в DaVinci Resolve это уже скролл таймлинии или что-то другое. Это супер удобно, за это однозначно ставлю лайк, даже 2. У Keyron кнопок программируемых 7, но понятно, что ни один адекватный человек не будет программировать левую и правую клавишу мыши, поэтому они остаются своим функционалом, остается 5, что в целом на одну больше, чем у Logitech. Что тут важно сказать? Вот эта кнопка переключения колесика в Keyron механическая, ее забиндить нельзя, в то время как у Logitech на нее можно что-то поставить, но какой в этом смысл? Вы лишаетесь возможности регулировать колесо. Вы либо его полностью отпускаете, либо вводите в какое-то положение фиксации и видите уже эту клавишу на что-то другое. Бесполезно? 100%. У Keyron из плюсов колесико двигается вправо-влево, и вы тоже можете назначать на это какое-то действие. И, к удивлению, двигать колесиком намного удобнее, чем тыкать большим пальцем в боковые клавиши. Приложение Keyron на английском и китайском. По функционалу примерно то же самое, что Logitech, за исключением назначения клавиш для программ. У Keyron есть всего 5 профилей, то есть вы можете забиндить клавиши по-разному в этих 5 профилях, но при входе в программу вам надо будет каждый раз выбирать что-то одно из 5. Это, конечно, явно менее удобнее, чем у того же Logitech. Идем к нижней части мышек. У Logitech есть клавиша включения и переключения между 3 устройствами. У Keyron есть клавиша включения, переключение между Bluetooth и радио, настройки частоты опроса и DPI, и опять же выбор между 3 устройствами.
глайды. У Keyron они более гладкие. У Logitech они с таким выступом, то есть если вы даже так вот проведете пальцами, вы за них зацепитесь, что, собственно, будет ощущаться и на коврике, особенно если вы имеете привычку давить на мышку. Я, допустим, имею, но оператор имеет, и это нормально. Но мышка будет цепляться за коврик, будет неудобно. Учитывайте это обязательно. Ну что, добрались до второй фишки мышек — электромагнитное колесо прокрутки. Не бака фича, сказали инженеры Logitech, и пустили это в работу. Разбираться теперь с этим нам с вами. В чем фишка? Собственно, у колеса отсутствует сопротивление. Оно крутится бесконечно. Можно прокрутить страницу в браузере, ну не знаю, за полсекунды. Иногда это бывает удобно. В большинстве случаев, наверное, не очень. Можно заблокировать колесико и сделать такое обычное. Типа обычное. Конечно, спойлер, это не так. На Logitech она блокируется программно. И до какого-то момента оно действительно превращается в обычное колесо. Но иногда оно просто срывается на определенной скорости и получается что-то бесконтрольное. Вы скроллите браузер, он скроллится плавно, а потом начинается дергание. Решение вот такое. Это супер странно. Конечно, привыкнуть к этому можно, но я не смог. Keyron решили скопировать магнитное колесо Logitech и сделали это по-своему. Кстати, с плюсом. Отличие от Logitech в том, что вот эта кнопка блокирует колесо механически, и оно действительно превращается в нормальное колесо от мышки. Намного лучше, чем Logitech. Что намного хуже, чем Logitech, это дешевый звук этого колесика. Мириться с этим или нет, решать вам, но это очевидно лучше, чем когда колесико срывает во время скроллинга. Так можно ли пользоваться колесиком в полностью беззвучном режиме? Не уверен. Если в браузере это, возможно, вас напрягать не будет, то в любых программах вы сгорите как спичка, потому что это колесо дергается, что тут, даже от движения мышки, просто по инерции. И чтобы удерживать, надо держать указательный палец на нем. Как думаете, как скоро он у вас затечет? Довольно быстро. Да, фишка есть, удобна ли она? Наверное, но в 10% случаев. Вот наглядный пример, когда случайно мышь идет в обратный ход. Этот прикол случается что у Logitech, что у Keyron. Собственно, наблюдать вы это можете на экране. Может сложиться ощущение, что я ругаю мышки, но нет. Фишка есть фишка, но у нее есть свои нюансы, и их надо учитывать при покупке. Дальше про сенсоры и, собственно, применение этой мышки, потому что от сенсора зависит очень много. У Logitech это максимальный DPI 8000 и частота опроса 125 Гц. Это очень мало, особенно для игр. В работе вы это не почувствуете, но только зайдете в любой шутер, все, конечное. Из чего можно сделать вывод, что мышка Logitech больше для работы. Keyron более универсальная, потому что максимальный DPI у нее 26 тысяч и максимальная частота опроса 1000 Гц. Вот на этой мышке вы уже сможете как и поиграть, так и поработать. А можете поработать, а потом в промежуток где-то сыграть каточку, будет точно приятно. Ну и самое главное, это цены. Мышка от Logitech в Беларуси стоит 285 рублей, мышка от Keyron стоит 185 рублей. Разница в 100 рублей, либо в 30%. Достаточно существенно, но, как мы и говорили, у каждой мышки есть свои плюсы и минусы. Давайте еще раз по ним пройдемся. По минусам Logitech это, конечно, цена, это вес, это практически, даже не практически, совсем невозможно играть в игры из-за слабой частоты опроса, а также невозможно превратить колесо прокрутки полностью в механическое. Вес, кстати, в играх тоже стоит учитывать, потому что тяжелой мышкой ворочать не очень удобно. По минусам Keyron это, конечно же, дешевые материалы. Но тут это как плюс, так и минус, потому что материалы в Logitech хоть и приятнее, но это soft-touch пластик, который сотрется примерно через 3 месяца, в то время как материал от Keyron, пусть и дешевый, проживет гораздо дольше. Второй очень очевидный минус – это звук колеса прокрутки. Он правда неприятный. Ну и последний – это невозможность строить клавиши на отдельные программы, те самые 5 пресловутые профили. Это не очень удобно, но в целом с этим можно жить. Что покупать, решайте только вы. Я перечислил вам факты, как за, так и против. Напомню, Keyron более универсальный, подойдет как для работы, так и для игр. Logitech мышка все-таки больше для работы, но с более качественными и приятными материалами. Но я настоятельно рекомендую, если вы решитесь покупать одну из этих мышек, а в целом любую, пощупайте перед покупкой, потому что это самое важное – ваши ощущения. А за предоставленные мышки мы благодарим магазин Newton Buy, а ссылку на эти мышки можно найти в описании к этому видео. Добавок скажу, что после обзора оператор остановился именно на Keyron. Для него комфорт работы и универсальность куда важнее, чем материалы. Его выбор мы не осуждаем, принимаем, и вы делаете тоже тот выбор, который вам нравится. Ну и не забывайте про все эти ютубовские приколы, вы и так знаете, но я повторю: лайки, подписки, колокольчики. Увидимся с вами в следующих видео, расскажем еще про что-то супер интересное. До встречи!